Через какого-то сайта. Ёб твою мать, блядь. Вот эта тема. Ёб твою мать, блядь. Кто войной повязан или зоною, и слезы горькие русских людей. У всех, кто ждет. Сука! Твою мать. Ну ты куда летишь? Ну ёппересоте, Никита. От службы в финской армии, говорят они по-шведски, да, но в случае проживания вне Аландских островов в течение 5 лет этот иммунитет от армии утрачен. Сука. Твою мать. Я. Блять, ебанутая, сука! Кобыла, блять, ты чё вообще охуела, блять? Блять. Марта в Дубне открылся салон экстремальной мототехники «Формула-7». Ёп. Только облака нам этих слез не жаль. Бля, ёбай мать. Соня, блядь! Ого! Какая красота! Чудо чудное, диво дивное.